Добрый день, меня зовут Виктор, я представляю компанию Гран-Камин, город Москва. В данном видеообзоре рассмотрим электроочаг 3D кассета 630. В комплектации с очагом идут две лампочки, техпаспорт и пульт. Очагом можно управлять в ручном режиме самого очага, есть пульт ручной, и также дистанционный пульт управления. По поводу функции, у очага есть звук потрескивания дров, прибавляется, убавляется. Также прибавляется, убавляется интенсивность подачи пламени. По использованию самого электроочага. После того, как вы его распаковали, снимаете верхнюю крышку, достаете бачок, заливается вода из-под фильтра, обычная, ставится. Также дрова, как и сняли, ставите на место. Все, очаг готов к использованию. Данное видео предоставляется компанией Гран-Камин. Спасибо большое за внимание. До свидания.